Видання Reuters пише про те, що США пригрозили Україні припинити постачання зброї та обмін розвідданими, якщо вона не підпише американський мирний план до 27 листопада. Ми ж це вже проходили. Пам'ятаємо Курську область, коли нам і до яких наслідків це призвело. Так що тоді зроблять американці? Дійсно таким чином будуть діяти. Пусть делают. Ну, в конце концов, все эти попытки там, склонить Украину к капитуляции американцами. Это же капитуляция американцев. Это надо им доносить американцам. Это не мы капитулируем. Украина капитулировать не будет. Да, где-то отойдем, где-то выровняем фронт, но капитулирует Америка перед Россией. Вот этими действиями, как таковыми. То есть, это, это капитуляция Трампа, Трамповской администрации израильской который оккупировал Америку, но это все сложится на капитуляцию Америки. Ну и хайп капитулирует в конце концов. Ну надо уже э, иметь достоинство, так сказать. Не дадут американцы нам вооружение, не дадут нам, допустим, какую-то развединформацию. В наступательных операциях на данный момент э, мы нигде не участвуем. Ну там нам это развединформация информация по поступку А, э, допустим, базовые цели э, российские, да мы их без американцев знаем что мы не знаем, где находятся нефтеперерабатывающие заводы, что ли, российские. Или подстанции российские, или атомные станции российские, или ЛЭПы, или ПЭСы российские. Да знаем все прекрасно. Зачем нам в этом смысле американцы? Вот если наступать, то да, да без развединформации, ну, это смерти подобно. Почему, кстати, и произошел обвал, в том числе по Курскому направлению. То есть там, да, там надо четко это понимать, откуда шел, где движется. А для того, чтобы выполнить какие-то наступательные операции, иначе надо склопывать отходить назад. Мы ну почему и начали говорить, когда она была выходить еще с курского направления. Тогда, когда еще можно было это сделать без потери и удержать на курской земле определенные рубежи. Поэтому ничего страшного абсолютно нет, если американцы пойдут по курсу русского корабля э, с, со своими тра, э, э, планами капитуляции Америки. Но хотите, Америка капитулировать. Ну хай капитулируют. Ну, давайте уже ну, перестанем их вытаскивать из этого навоза. Ну хотят они в этот российский навоз полностью погрузиться, пусть погружаются, хотят они там жить вот как глисты в этом навозе, ну пусть живут, ну, ну ради бога. Какие вопросы? Нам достаточно на данный момент для того, чтобы э, удерживать линию фронта, достаточно европейской помощи, а с э, вооружением европейским дальним, которое нам сейчас начнут передавать, э, да мы раздолбем российские тылы за э, год-полтора. Все прекрасно понимают. Вот, вот, вот что, что надо делать. А когда американцев пару раз послать по курсу русского корабля, когда они туда сходят, попрыгают, когда им уже надоест эти фалоимитаторы, э -э, вернуться обратно, позашивая то, что им там поразрывало, и до них дойдет. А к этому времени как раз дойдет э -э, то, что надо сносить эту э -э, израильскую администрацию, Трамповскую, вместе с Трампом. Это уже где-то будет через год. Э -э, там импичмент засветит. Вот что надо делать на данный момент. И поменьше обращать на это внимание. Это борьба с ветряными мельницами. Она к нам абсолютно никак не касается. Нам надо сосредоточиться сейчас на выкорчевывании коррупции вместе с управлением израильтянами нашего государства. Выкорчевывать ее, его, причем каленым железом выкорчевывать. А выполнять задачи на линии волосы прикосновения, я уже рассказал как. Сняли бронь с силовиков, поставили строй силовиков, заведя в исполнительную власть офицеров стратегического резерва кабинета министров. Они там все наперечет. Роман Григорьевич, но а же европейцы покупают много оружия для Украины у американцев. Если они не будут продавать, в частности, ракеты до патриотов, что тогда будет с нашей противоповетренной обороны? А нам надо баллистические ракеты для того, чтобы бить по Москве. Конечно, тут есть момент, связанный с там, недостачей каких-то ракет, но что такое ракеты для Патриот? Сколько Патриот закрывает нашей территории? Вот просто те, кто живут под Патриотами, там попроще, а представьте, вся Украина живет без Патриотов. И живет. То есть есть определенные механизмы по уходу, по ограничению, ну и по противодействию. Но оптимальный вариант надо создавать свою баллистическую ракету. Я же говорю, гнать надо в три шеи эту шмыгальню, которая до сих пор не могла организовать эту эту ракету и создавать баллистическую ракету для того, чтобы бить по Москве. То есть Москва должна гореть после любого удара по украинской территории. Вот это оптимальный вариант. Там патриоты не нужны будут. Вот поверьте, патриоты будут абсолютно не нужны после того, как у нас появится достаточное количество баллистических ракет, которые достают до Москвы. После того, как сгорит Москва или вырубить ее от энергоснабжения, хотя бы там на несколько дней. За нее забудут все республики Российской Федерации. Кстати, это как раз и есть один из механизмов, как распустить Российскую Федерацию. Вырубить Москву и вырубить энергию. А вырубить ее можно только баллистикой. Мы сколько лет вам с вами про это говорим, что Москву сейчас достать после того, как они окружили ее ПВО, можно только баллистическими Про балістичні ракети і про те, що можна ними лише дістати до Москви, тепер каже і співвласник та головний конструктор компанії Firepoint. І, зокрема, він акцентує увагу на тому, що російська ППО ну, коли ми запускаємо крилаті ракети, майже якби ну немає сенсу, якщо перепразувати його слова. Мова йде про Дениса Штилермана, і він також констатує, що у вересні були презентовані дві балістичні ракети на виставці, так. Мова идет, одна продальность понад 200 километров, легче не помоляюсь, а другая понад 800 километров. Так, а де? ну, Представлено добре на выставке, а когда Вот э, сразу вопрос. Есть у него в кармане израильский паспорт? или нет? Вот первый вопрос к нашей разведке, контрразведке. Есть ли у этих товарищей, которые отвечают за Firepoint, израильский паспорт? И не будет ли такая ситуация, что проплатим кучу денег, они это все сопрут и убегут вместе с разработками, кстати, в тот же Израиль. И будет та же самая повторение Фламиндича с этими товарищами Шпиллером, ну, неважно, с Цукерманами, да? То есть не будет ли такая же самая ситуация? Вот эта проблема основная. Когда вот упираешься в принадлежность к израильскому, к израильскому государству и тут же понимаешь, что где-то может быть проблема. Вот чтобы ее не было, оптимальный вариант создавать баллистику и создавать крылатые ракеты стратегического уровня на базе государственных предприятий. То есть как КБ «Луч», как Госпредприятие, он не, не, не летает, горе не знает, а как лютые Ан-196, это Антонов государственные предприятия, летают сотни уже тысячи, произведено, горе не знаем, выполняют боевую задачу. А вот как только частная компания, у которой где-то в руководстве Цукерман стоит, вот тут же сразу вопрос возникает, где баллистика? Сколько можно уже рассказывать сказки про то, что у нас когда-то будут баллистические ракеты? А анонсисты, ну я уже сколько раз говорил, но ну в молодом возрасте, да что потом будете как Байден и себе рак простаты вырезать. А перестайте анонсировать, начинайте либо производить либо лучше сразу уедете в Израиль. Не мешайтесь, освободите лыжню. И надо, ну опять, это, это для того, чтобы выполнить такого рода задачу, надо завести офицеров стратегического резерва в кабинет министров, которые запустят государственную программу по производству баллистических ракет. И там не будет цукерменов, штиллерманов, штиллерманов с миндичей и всякой остальная израильской шушеры с израильскими паспортами в карманах. Вот так надо подходить к этому вопросу. А сейчас мы вот только слушаем в принципе ну, банальные вещи, мы с вами сколько лет об этом говорим. Москву можно было год-полтора назад продавливать крылатыми ракетами и беспилотниками, когда там не было ПВО. После того, как они в 3-4 этажа перекрыли ПВО, вы не продавите московское ПВО аэроцелями. Не продавите, потому что они все позбиваются. Они там выстроили довольно-таки серьезную, как и в районе Керченского моста, систему противовоздушной обороны, но только против АРТ, Против баллистики у них нет ЗРК. Вот у нас есть там Патриота, там сколько а у россиян нет их. У них механизм перехвата баллистических целей с помощью ракет, которые выходят в точку встречи, подрываются, создают облако поражающих элементов, но баллистическая ракета с достаточной скоростью, со скоростью больше трех махов, она прошивает это облако, не даже, выполняя боевую задачу. Поэтому для нас и важна баллистика со скоростями на терминальных участках больше тысячи метров в секунду. Ну, это специалисты знают, о чем я говорю, этот это это, это вопрос надо запускать, и только лучше без Пилерман. Ну, то есть, вот оптимальный вариант, чтобы там были люди все с украинскими паспортами, чтобы там не было израильских паспортов. Иначе мы увидим не денег, Миндич это уже показал, не ракеты, которые, которые рассказывают сказки нам, лапшу вешают, а ракету это сделать очень легко очень легко эту ракету сделать в стране, которая делала баллистические ракеты, даже межконтинентальные баллистические ракеты С-18 Сатана – это наша ракета. Тем более у нас была куча, куча точек У. Возьмите хвостовики точек У и решите вопрос по выполнению боевой задачи создания баллистической ракеты малой дальности или там, допустим, тактического уровня там 100-200 километров. И опять же на этой же базе можно создать на базе ракетного топлива, такого же, как и в районе, как у точки У, можно создать ракету с дальностью 500-600 километров, чтобы доставать до Москвы. Ну а третий вариант, это надо уже делать ракеты средней дальности, уже на жидком топливе, для того, чтобы там 2-3-4 тысячи километров могла идти, это уже большая ракета, то есть это уже чуть другое, там чуть больше времени для этого надо, до 3-4 лет, а вот эти ракеты тактически за полтора года можно сделать было сделать на нашей базе за 7 лет, сколько они сидят, 3-4 раза можно было эти ракеты уже сделать. А мы только шпилер, Шпилерманов слушаем. Ну, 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 что толку? Марман Грегорич, дивіться, ми з вами говоримо про балістику, так про те, що потрібно запускати і тільки таким чином, можна якби вплинути на ситуацію, зокрема в Москві. От і питаємо, а де ці ракети? А в цьому плані є ми йдемо про те, що якщо Україна безпричинно випустить ракету в Москві або Санкт-Петербургу, гарантія безпеки буде вважатися недійсною. Що таке гарантія безпеки? Це взагалі таке питання розмите, тому що там іде наче, тому про статтю 5 застосування. Але ж ми бачимо, як європейці в принципі діють, коли до них залітають ворожі. Дроны, вони он, себе захистити не могут. як как они будут защищать нас? А вот по этим пунктам, кстати, можно четко понять, а что тут российская руководство. Да, боятся не ударов по Москве и по Санкт-Петербургу. Просто боятся. Катастрофически боятся. То есть панически боятся захода наших ракет баллистических на Москву. Почему и надо бить по Москве. Это их ахиллесово питание. Первый десяток ракет, которая зайдет на Москву, снесет э, э, это путинское отревление. Просто снесет это путинское израильское отревление. Э, потому что москвичи сразу пойдут на Рублевку и вынесут там все и вся. Пойдут проверять температуру в Рублевских банях. Байлера работают или не работают. Ну вот примерно так это будет выглядеть. Потому что прекрасно понимают, что э, толкнула практически всю Россию на войну против Украины вот это израильская шушера, Абрамовичи. Ротенбергеры, Кова, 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 Ковальчуки, те, те же Мишустины, Медведевы и вся остальная шушара израильская, которая находится в Москве в основном на рубле. Почему они, в принципе, и боятся, если туда пойдут ракеты? Потому что тогда уже эта 20-миллионная Москва уж точно поймет, во что вся эта шушара израильская ее втянула. А потому что если мы начнем работать баллистикой по Москве, мы... Же пока ее на ноль не помножим, мы же не закончим этот, эту работу. А оптимальный вариант он как раз именно по Москве и работает. Сколько ракет есть баллистических, они должны все быть отправлены на Москву. Поэтому важно для нас как раз сразу при постановке задачи, то есть при выписывании технического задания, да, то есть для производства ракеты, и учитывать то, чтобы она доставала до Москвы уверенно. Почему? Для всей, для, всей Москвы, Подмосковья, Московской области. Потому что доставать и до Дубны надо, до ядерного центра и так далее, и тому подобное. Там много, много чего надо выжить. И вот, естественно, они пытаются перекрыть именно это направление. Вот смотрите, нет там, допустим, позиции там, по Рязани, по Ульяновску, по Твери, там, по Екатеринославу там, или по, по тому же Белгороду, Курску, Воронежу и э, Ростову. Да нафиг они москвичам не надо, эти города. Они Москву прикрывают, только опять не москвичам. Это как раз вот Ротенбергам и Абрамовичем. Нафиг они не нужны там, что они думаете, Абрамовичи в Ростове, что ли, живут? Или в Воронеже, или в Белгороде под, под бомбежкой. Они в Москве, они в, в, в московских банях этих, рублевских там заседают. Потому они прикрывают только себя, любимых называется. То есть это еще посыл, кстати, российскому народу. Пусть посмотрят, что именно они пытаются прикрыть. Відомо, що Гурівці спалили гвинтокрил К 27 та дороговартісні системи ППО у тимчасово окупованому Криму. Зокрема, це зробили спецмайстри спецпідрозділу ГУР «Примари». внаслідок операції. Так уражено гелікоптер 27, про який вже сказала аероаеродромний радіолокаційний комплекс Ліра А А-10 і два РЛС, три РЛС. Перепрошую Романа Григоровичу. Все це, це знову ж таки. Ну давно не було. Давайте так ударю окупувати тимчасово куку. Крыму, а тут снова начали убивать, ну, это ж очи, так, российское ППО в Крыму. Что тогда далі может последовать за этими ударами? Это системная работа по уничтожению российских локаторов, зенитно-ракетных комплексов, радиотехнических войск Российской Федерации. Да, это она уже идет, она уже четвертый месяц идет, но... Для того, чтобы создать серьезную, допустим, воздушную атаку, надо сосредоточить на коридоре определенном по выбиванию и в течение там нескольких дней после того, как положили ПВО, выполнить этот атак. Тогда можно использовать не только крылатые ракеты, а и авиацию в том числе. Но когда это делается, допустим, в течение уже четвертого месяца, ну, спорадически, да, вопросов нет, то есть по определенным этим, но нет концентрации, удара. То есть там, где достали, это, это там и достали, там отминусовали. А тем более сейчас я прекрасно понимаю, для чего э, активизируется такая работа. Перекрыть Миндичгейт. Это тоже надо четко понимать. Сейчас, скорее всего, э, тот же Буданов срочно поставил задачу э, своим хлопцам, а давайте какие-то положительные моменты косите всех и вся для того, чтобы как-то прикрыть эту эту проблему с Миндичгейтом, который может распространиться в том числе и на Министерство обороны, где Буданов является там замом или подчиненным как минимум министра обороны Шмыгаля. Поэтому ну, с этой точки зрения вот здесь есть определенный негатив, хотя в принципе уничтожение российских локаторов для нас всегда позитив. Но надо понимать, что ребята работают, если говорить о непосредственных исполнительных, о рядовых гуровцах, о командирах оперативного уровня, но они молодцы, красавцы. Почему? Потому что выполнить задачу в удаленном доступе, это как раз основная задача, кстати, разведки, то есть вынести российские военные объекты в глубоком тылу. Они справляются с этой задачей просто молодцы, я говорю, красавцы. Ну а Буданову надо понять, в чем у него одна из основных задач, потому что все-таки разведка. Не только Буданову, это касается Малюка и службы внешней разведки потому что просадили работу по внешнему управлению. Мы это потеряли, потеря, потеря суверенитета. Миндич, гражданин израильского государства, чужого государства, управлял нашей, нашим кабинетом министров. И Будановы, Малюки и все остальные спецслужбы проспали это дело. А не дай бог, были еще в теме. Вот почему они сейчас, в принципе, и начали ворушиться, мягко так скажем. Потому что если сейчас вылезет что-то еще, связанное с Министерством обороны, там будут по уши все эти товарищи, которые должны были препятствовать работе Миндича, внешнего управления, израильского управления нашим, нашей структурой, в воровстве денег, которые выделяли, выделяли, во-первых, нам наши партнеры, мы сами собирали по гривне, и еще и платили повышенные тарифы за электроэнергию то тогда они, конечно, им там мало не покажется. Вот уже не снимут они эту проблему с себя. То есть руководители наших спецслужб, нашей разведки навсегда опустились в израильский навоз вместе со всеми участниками процесса. Потому что палец о палец не стукнули, чтобы предупредить внешнее управление нашим правительством, израильскими, израильскими спецслужбами или израильскими фламиндичами. Роман Григоровичу слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Дякую вам за цю розмову, дякую за цю зустріч і за те, що ви щоденно приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте звернемось до них. Друзі, вас традиційно закликаю підписатися на нашу платформу та обов'язково поширити це відео. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Романе Григоровичу дякую та буду вас чекати. До